Гений сделал бесконечный двигатель с помощью свечки, мать его. Если хоть чуточку думаешь, что это создание трогательное, поддержи сердце и оформи подписку, посмотри на эту небольшую крошку. Ей сейчас крайне ужасно. Она страдает от болезни и цепляется за жизнь каждый день. Напиши в комментариях эмодзи сердца. Если желаешь ей счастья и долгих лет, подпишись на канал. Это поможет продвинуть видео и заработать автору канала на лечение животного. Пусть добро и свет сопровождают тебя и твою семью. Дело в том, что огонь нагревал воду, и она двигала лодку вперед.